это там шумит? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Кто открыл ящик? Эта веревка не могла упасть сама. Мать! Какого черта? Думаешь, я не замечу открытый ящик? Нет. Кто это там шумит? Кто открыл дверь в ванную? Кто включил панель управления? Ага! Попался! Кто трогал календарь? Ах ты! А ну живо открывай дверь! Будь ты проклят!